Здравствуйте, меня зовут Гришунина Оксана Евгеньевна, я врач-оториноларинголог. Сегодня мы с вами поговорим о храпе. У храпа несколько причин. Одна из них – это нос, который не дышит. Встречается практически у каждого второго человека. И в большинстве случаев причиной плохо дышащего носа является вазомоторный ринит. Здесь мы покажем вам, как выглядит вазомоторный ринит на срезе данного манекена. С левой стороны у нас нарисована слизистая носа у человека, который страдает вазомоторным ринитом. Как правило, он имеет две причины. Это сосудистый дисбаланс в организме. Раньше он назывался вегетососудистой дистонией, но так как в носу очень много сосудов, он проявляется и там. И вторая причина – это аллергический фон. Как правило, у каждого второго-третьего человека он тоже часто встречается. И в совокупности они дают отек в носу. Мы видим, что здесь из-за отека слизистой носа перекрывается просвет полости носа. Слизь у нас в этом случае стекает по задней стенке глотки. У нас могут отекать глаза, потому что в области нос-слезный канал пережимается в верхней части. Могут закладывать уши. И по задней стенке стекает слизь, которая может провоцировать кашель, в дальнейшем боль в горле и стимулирует развитие инфекции. Второй причиной храпа является гипертрофия мягкого неба и язычка. Возникает оно по разным причинам, и когда в совокупности встречаются эти две причины у одного человека, возникает храп. Лечить эту проблему нужно хирургически. Вначале мы лечим нос, делаем мы при этом радиоволновую вазотомию. То есть используется радиоволновый аппарат, это либо суркидрон, либо курис. Колется укольчик анестезии сюда, в толщу раковины, и вводится несколько раз биполярный электрод. В процессе воздействия убирается жидкость из тканей, ткань съеживается, превращается в вот такую. И внутри формируется мягкий рубец, но формируется он не из рубцовой ткани как таковой, а из оболочек клеток, из которых выпаривается жидкость. За счет этого, даже когда человек заболеет в дальнейшем, ткань больше, чем определенных размеров, увеличиться уже не будет. Просвет носа освобождается, восстанавливается аэрация носа, и человек начинает дышать. Часто этого бывает достаточно для того, чтобы преодолеть храп. Но у многих людей храп остается в меньшей степени выраженности, но он сохраняется. И в этом случае тогда мы делаем овулопалаторезекцию. Делается она тоже радиоволновым прибором, но уже более жестким методом. Если вас беспокоит храп, нужно обратиться к врачу-отоларингологу. В процессе осмотра мы выявляем эти проблемы, направляем вас на КТ пазух носа, смотрим, насколько выражен процесс, делаем помимо этого МРТ мягких тканей шеи, тоже смотрим, нет ли каких-то более серьезных причин для этой ситуации. И после того, как проведем полноценное обследование, мы уже предпринимаем дальнейшие шаги, чтобы улучшить ваше качество жизни. Будьте здоровы, мы вам всегда рады помочь. В клинике ЦЕЛ.